الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد عباد الله о рабы Аллаха, о мусульмане. Все благо, все счастье в следовании за Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям, а все зло и все несчастье из-за ослушания его и противоречия его сунне. Противоречить сунне пророка, алейхиссалату вассалям, отвращаться от нее, это ведет к гибели человека, ведет к злосчастью в обоих мирах, и здесь, и после смерти. Некоторые давайте с вами упомянем отрицательные, вернее страшные последствия отказа от следования за Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям. Первое отрицательное последствие таково, что человек, который отвращается от сунны, не хочет следовать за Мухаммадом, саллаллаху алейхи вассалям, происходит страшное с его сердцем, а что именно его сердце отклоняется от прямого пути, искривляется и искажается. Аллах субхану ва тааля говорит в Коране: «Фалямма азагу азага Аллаху кулубахум». А когда они отклонились, тогда Аллах отклонил их сердца. И Абу Бакр ас-Сиддик сказал, в связи с этим аятом, он сказал: ничего я не оставлю, ни от чего откажусь из того, что делал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. И обязательно буду делать это, потому что я боюсь, что если оставлю что-то я из его повелений, то отклонюсь. Абу Бакр боялся отклониться. Второе страшное последствие, о рабы Аллаха, этот отказ от следования за сунной ведет к тому, что раскалывается общество, раскалываются мусульмане, и между ними происходят потом раздоры. Вспомните хадис Арбада ибн Сари, он говорит, пророк, алейхиссалату вассалям, в одной из своих последних хутб, он что сказал? «Ман яиш минкум фасайра ихтиляфан касира, фаалейкум бисуннати ва суннати аль-хуляфаи ар-рашидин». Кто после меня проживет долго, увидит много разногласий. А что делать? Спасение в чем? Держитесь моей сунны и сунны праведных халифов после меня. В соблюдении всеми нами сунны заключено наше единство, о рабы Аллаха. Дальше, о рабы Аллаха. Этот отказ от следования за сунной ведет людей к ширку и куфру. Да, ширк и куфр – страшные вещи. Ад вечный после смерти. Из-за чего? Из-за отказа от сунны. Аллах субхану ва тааля говорит в Коране: «Куль ати'у Аллаха ва расуль, фа ин таваллау, фа инна Аллаха ла юхиббуль кафирин». Скажи, подчиняйтесь Аллаху и подчиняйтесь посланнику, а если они отвернутся, то Аллах не любит неверующих. К неверию это ведет. Ахмад ибн Ханбаль, вы знаете Ахмад ибн Ханбаля, имам, выдающийся имам Ахлю сунна валь джамаа, он говорит: я просто посмотрел, что в мусхафе, то есть в Коране, нашел там 33 места, где приказывается подчиняться посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. 33 места, где приказывает Аллах подчиняться своему посланнику. А потом прочел аят. Ибн Ахмад ибн Ханбаль: «Фальяхзари лазина юхалифуна ан амрихи ан тусибахум фитна, ау юсибахум азабун алим». Да остерегутся те, которые противоречат его приказам, что постигнет их фитна, искушение, или постигнет их мучительное наказание. И Ахмад ибн Ханбаль сказал: а что такое фитна, вы знаете? Постигнет за ослушание приказа пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Фитна – это ширк. Ширк, многобожие, что-то в сердце западет человека из какой-то кривизны, и искривится его сердце, и погибнет он. Далее, о рабы Аллаха. Ослушание сунны пророка, алейхиссалату вассалям, ведет человека к страданиям физическим, к каким-то вещам, к какому-то урону в физическом плане. Вспомните про человека, которому сказал пророк, алейхиссалату вассалям: ешь правой рукой. А он сказал, из-за высокомерия, не желая подчиняться сунне пророка, саллаллаху алейхи вассалям, он сказал: ля стати, я не могу. Пророк, алейхиссалату вассалям, тогда сказал ему: ля стата, так не смоги же. И парализовала руку его, не смог он больше поднять свою руку к рту. Абу Хумейд ас-Саиди, ради Аллаху та'аля ан, он сообщает следующее. Он говорит: мы совершали вместе с пророком, алейхиссалату вассалям, поход на Табук. И говорит он, когда мы уже прибыли в Табук, сказал пророк, алейхиссалату вассалям: сегодня ночью будет сильный ветер. Пусть никто из вас ни в коем случае не встает, не поднимается, и привяжите верблюдов.
Абу Хумейд говорит, и мы привязали верблюдов, и действительно ночью поднялся страшный, сильный ветер, и один человек ослушался пророка, алейхиссалату вассалям, и поднялся, встал, и унес его ветер, сказано в хадисе, до гор Таи. А горы Таи располагались от этого места на расстоянии нескольких сотен километров. Вот что ослушание пророка, алейхиссалату вассалям, означает. Он поднялся, и ветер унес его на такое огромное расстояние. Дальше, у рабы Аллаха, Абу Гурейра, ради Аллаху та'аля, передал хадис о том, что пророк, алейхиссалату вассалям, запретил пить из бурдюков, вот этих вот закрытых сосудов, бурдюков, пить из горлышка. И Аюб сообщает, рахима Аллаху та'аля, что один человек ослушался пророка, алейхиссалату вассалям, этого хадиса, и он начал пить вот так вот из горлышка, и из горлышка вылезла змея. Имам ат-Табарани, рахима Аллаху та'аля, он сообщает о том, что Абу Яхья, Закария ибн Яхья Саджи, он говорит, однажды мы шли по улицам Басры. Мы, то есть несколько человек, искателей знаний, которые собирали хадисы пророка, алейхиссалату вассалям, мы шли по улицам Басры, чтобы пойти в дом к одному человеку, который рассказывает, знает хадисы, и мы шли быстро. Среди нас был один бесстыдный человек, вот такой, который шутит бесстыдно. И что он сказал? Он знает хадис, что ангелы опускают свои руки, свои крылья перед искателями знаний. И что он сказал? Поднимайте ваши ноги, а то наступите сейчас на крылья ангелов и переломаете им крылья. Сказал это, издеваясь. И сказано в сообщении, и он после этого не смог сойти с этого места. Отказали его ноги, и он рухнул. Пусть остерегутся те, которые издеваются над сунной пророка, алейхиссалату вассалям. Сколько людей, которые издеваются над бородой, когда человек по сунне отпускает бороду, или еще какие-то притворяют жизнь сунну пророка, алейхиссалату вассалям. Абу Абдуллах Мухаммад ибн Исмаиль ат-Тайми, он рассказывает следующий случай. Был, говорит он, один из еретиков, последователей бидата. Сообщили хадис при нем. Хадис пророка, алейхиссалату вассалям, что когда кто-то из вас ночью просыпается, после ночного сна просыпается, пусть руки не отпускает в сосуд с водой. А сначала вымоет их, сказано 3 раза, пусть помоет руки. Потому что ля ядри айна батат едуху, он не знает, где была его рука ночью. Он не знает, где была его рука ночью. И вот этот еретик, услышав хадис, с издевкой сказал, я знаю, где моя рука была ночью, сказал он. Моя рука была в постели. Вместе со мной. И говорит, Ат-Тайми, утром этот человек проснулся в таком состоянии, что рука его была всунута в задний проход по самое предплечье. Посмотрите, к чему ведет пренебрежение человека к сунне пророка, алейхиссалату вассалам. Аль-Кади Абу Таиб говорит, однажды мы находились в мечети Аль-Мансур. Пришел один человек, парень молодой, из Хорасана, и задал один вопрос религиозный. Ему ответили, он сказал, я хочу далиль. Какой далиль? Довод какой? Ему сказали, хадис Абу Гурейры, ради Аллаху та'аля ан. Но этот парень, он придерживался своего мазаба, фанатично, он сказал, поскольку в моем мазабе не так, нет, значит это неправильно. А Абу Гурейра сказал, его хадисы не принимаются. И вот когда он это произнес, Абу Гурейра, хадисы его не принимаются, сподвижник пророка, алейхиссалату вассалям, он еще не успел закончить свои слова, как упала змея с крыши мечети, огромная, так что люди все вскочили, и эта змея, этот парень побежал, эта змея устремилась за ним, и люди стали говорить ему, Таубу сделай, покайся. И он сказал, туб. И тогда эта змея исчезла так, что как будто ее и не было вовсе. Кутбуддин Юнини, он сообщает следующий случай. Говорит, он был некий человек по имени Абу Салама из Бусры. Человек, который был известен своей разнузданностью и бесстыдством. И вот перед ним упомянули о сиваке. Сивак, чистить рот сиваком, достоинствах сивака. Он сказал, клянусь Аллахом, я не буду использовать сивак, иначе как для своего заднего прохода. И потом взял и, издеваясь вот так вот над сунной пророка, алейхиссалату вассалам, всунул себе сивак в задний проход, потом вынул
из заднего прохода. И тут же сообщается, тут же он почувствовал сильнейшую боль у себя в животе и в заднем проходе. И эта боль нестерпимая продолжалась 9 месяцев. 9 месяцев. А через 9 месяцев сказано, он сложил, то есть родил существо, вышло у него из этого места существо, подобное по виду крысе, на 4 лапах, и голова у нее была, как голова рыбы, а задняя часть была, как задняя часть зайца. И вот когда он сложил это животное, оно вышло из него, это животное прокричало 3 раза, и встала дочь этого человека и размозжила голову этому существу. И оно умерло, а этот человек сам прожил еще 2 дня после того и умер на 3-й день. И он говорил, вот это существо, оно меня убило, оно распороло все мои кишки. И сообщает Кутбуддин аль-Юнини, говорит он, и это существо видела целая группа джамаа из жителей тех мест, и хатыбы того города. И из них были те, которые видели это существо живым, и были те, которые видели его уже мертвым. Вот к таким последствиям физического плана приводит ослушание сунны пророка, алейхиссалату вассалам. Дальше, о рабы Аллаха, ослушание сунны пророка, саллаллаху алейхи вассалям, отказ от следования, ведет к тому, что человек лишается хайра, лишается блага. «Ваатиу Аллаху, ваатиу расуля, вахзару». Подчиняйтесь Аллаху и подчиняйтесь посланнику и остерегайтесь. Аллах субхану ва тааля предостерегает. Лишишься, потому что благо лишишься. Имран ибн Хусейн говорит, запретил пророк, алейхиссалату вассалам, прижигание. То есть Имран ибн Хусейну запретил пророк прижигание. Он говорит, а мы все-таки сделали мы прижигание. И говорит, никакого счастья мы не получили, никакого успеха не получили. И Абу Дауд говорит, потому что Имран ибн Хусейн, он слышал приветствие ангелов, салям ангелов он слышал. Когда он стал прижигание это делать, он перестал слышать приветствие ангелов. Лишился этого блага. А потом, когда он отказался от прижигания, он снова стал слышать приветствие ангелов. Дальше, о рабы Аллаха, ослушание пророка, алейхиссалату вассалам, отказ от следования сунне ведет и к проблемам, и ко злу у тебя в семье. С семьей у тебя будут проблемы. Вы знаете, что пророк, алейхиссалату вассалам, запретил, когда человек возвращается из пути, приезжать неожиданно ночью домой. Приходить домой ночью к себе неожиданно. 2 человек услышали этот хадис пророка, алейхиссалату вассалам, но решили ослушаться. И все-таки пошли. Пошли и пришли вот так неожиданно ночью. И что? Чем они были наказаны? Оба, каждый из них застал дома со своей женой постороннего мужчину. Да упасет Аллах субхану ва тааля. Вот к чему приводит человека. То, когда он слышит хадис, но специально идет наперекор хадису пророка, алейхиссалату вассалам. Саид ибн Мусайиб, вы знаете этого выдающегося ученого, он рассказывает, что ему его отец рассказал. Что отец отца. Он пришел к пророку, алейхиссалату вассалам, и пророк, алейхиссалату вассалам, сказал ему, Масмук, как зовут тебя? Он сказал, зовут меня Хазан. Хазан, то есть такой суровый, жесткий, грубый. Пророк, алейхиссалату вассалам, сказал ему, анта сахаль. Нет, ты легкий. Ты легкий, то есть не грубый, жесткий, черствый, ты легкий, антасахаль. Он сказал, нет, я не буду менять имя, которым меня назвал мой отец. И говорит Саид ибн Мусайиб, фамазалат аль-хузуна фина ба'ду. И с тех пор вот эта вот суровость, жесткость, черствость, она остается в нашем роду. Аллаху акбар. Ослушание пророка, алейхиссалату вассалам. Дальше, о рабы Аллаха, ведет ослушание пророка, алейхиссалату вассалам, противоречия его сунне, к гибели человека, к смерти. Заболел один бедуин, пожилой. Пророк, алейхиссалату вассалам, пришел, чтобы навестить его, а его обыкновением было говорить больным, что ляба, стагуры, иншаллах, ничего, очищение, иншаллах. Он сказал, пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, этому человеку эти слова, ляба, стагуры, иншаллах, то есть ничего страшного, очищение для тебя, иншаллах. Этот человек вместо того, чтобы сказать иншаллах, он сказал, тагур, какое очищение? Какое очищение? Это лихорадка, которая бурлит во мне, в старце, и она загонит этого старца в могилу. Фанирна изан. Хорошо тогда, сказал пророк, алейхиссалату вассалям, этот человек не дожил до вечера следующего дня. Вот это злосчастье, противоречие сунне пророка, алейхиссалату вассалям. Далее, рабы Аллаха,
деяния человека, который он делал хорошие поступки ради Аллаха, могут стать тщетными, перечеркнуться из-за ослушания сунны пророка, алейхиссалату вассалям. Об этом сказано в аяте. Далее, у рабы Аллаха, в судный день, мы знаем, будет водоем пророка, алейхиссалату вассалям. Люди, мучимые жаждой, придут к этому водоему, чтобы испить оттуда воды, а их отгонят от этого водоема. Из-за чего? Из-за того, что они пошли наперекор религии пророка, алейхиссалату вассалам, его сунни. Пророк, алейхиссалату вассалам, сообщает: я, говорит он, раньше вас буду там, у своего водоема, в судный день. И говорит он, и будут приходить люди по одному и группами, я буду их знать, буду знать по их именам, по их внешнему виду, по качеству. Как человек, который знает своих верблюдов, может отличить от чужих верблюдов. Но будут люди, которых будут отгонять от водоема. И я тогда скажу, говорит пророк, алейхиссалату вассалам, обращусь к Аллаху субхану ва тааля: Рабби, рахати, ай Рабби, уммати, о Господь мой, это же моя группа, это же моя умма, это же моя община. А ему будет сказано: я Мухаммад, иннака ла тадри ма ахдасу ба'дак, иннам кану ямшуна ба'дака кахкара. О Мухаммад, ты не знаешь, какие новшества они ввели в твою религию после тебя. После тебя они все продолжали пятиться и пятиться назад. Да упасет Аллах субхану ва тааля нас от этого. И, наконец, у раба Аллаха, отказ от сунны пророка, алейхиссалату вассалям, исследования за ним, это причина мучительного наказания человека и попадания человека в ад. Поэтому говорит Всевышний Аллах: «Ва ман юшаккикир расуль мин ба'ди ма табайяна лахул худа ва яттаби гайра сабилил му'минин нуваллихи ма тавалла ва нуслихи джаханнам ва саат масира». А кто противоречит посланнику после того, как стал ясен для него прямой путь, и не следует путем верующих, то есть путем сподвижников, обратим мы того к тому, к чему он сам обратился, и сожжем его в адском огне, и как скверно это место пребывания. В этом мире человек, отвращающийся от сунны, постигает унижение и презренность, а в вечном мире мучительное наказание. Вот это только некоторые из тех отрицательных, страшных последствий противоречия сунне посланника Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, отказа от следования за ним. Пусть Аллах субхану ва тааля упасет нас от этого. Пусть Аллах субхану ва тааля упасет нас от всего, что может стать причиной его гнева и недовольства. Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад, кама саллейта аля Ибрахим, аля али Ибрахим, иннака хамиду маджид, ва барик аля Мухаммад ва аля али Мухаммад, кама баракта аля Ибрахим, аля али Ибрахим, иннака хамиду маджид. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إنا نسألك من الخير كله عاجل واجل ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجل وآجل ما علمنا منه وما لم نعلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.